Перед посольством Бразилии в пьяном трехдневном угаре я помечтаю в бессилии о равномерном загаре. Там за дубовой дверью консулы слушают самбу, к ним бы втереться в доверие и оказаться бы там бы. Там, где лишь солнце и пальмы, там, где лишь небо и волны, где все милы нереально и максимально довольны, где в хаотичном порядке бедрами плавно качая ходят по пляжу мулатки, требованиям всем отвечая. Дремлют на лавках бродяги средь бесконечного лета, и развиваются флаги желто-зеленого цвета в солнечном городе Бога. Ласковым каменным взглядом он поэтически строго смотрит с горы Картавада. Там в полумраке гостиной, слушая звуки гитары, я бы срезал гильотиной кончик кубинской сигары. И в брюках из хлопковой ткани, глядя в глаза океану, грусть утопил бы в стакане на пляже Копакабану. И на молодых бразильянок, пылких и жгучих, как лава, я бы в ночных ресторанах все бы спустил до сентава. Но перед посольством Бразилии наши российские лужи граждане ходят унылые, и понедельник к тому же.